минута столько-то, и ты там прошел какую-то часть и наблюдал, короче, до этого. Ну все по очереди. Тут все масса ездят, поняли? А есть соревнования, что все по очереди. Первая машина проехала кучу бездорожья, вторая машина проехала кучу бездорожья. И получается, я с часами, поняли, наблюдал по времени, кто как прошел. Я смотрю, люди прошли там за минуту с чем-то какой-то кусочек, а я прохожу за минуту 40. И такой понимаю, что короче, наверное, у меня получится первым. И тут уже начинают, короче, ну вы поняли, поступать на газ. Сейчас посмотрим, как у него будет коврик этот. Чуть-чуть в грязи, как вот это, видели? Реально цвет машины в грязюке. Может, пока Нива залетела, я думал, сюда волна зайдет вода. Что-то мне так показалось, он такую волну греб за собой. Так, сейчас посмотрим, что мохнастик умеет. Пухнастик. Так, со стороны, потому что группа. Да. Все 4 гребутся стоит. Ну, конечно, веток не хватало под себя. А был бы он чуть выше, но понял, липтованный. Да. Проехал бы, он бы не цеплял бы низ. В этом и смысл. Привет! Мохнатик. Как Нивы такое делают? Смотри! Андрюх, Гонки меховичка. ребята, отойдите, он будет выезжать. Если он точно не пошел. Ну, мы бы выехали, у меня там бампер 40 килограмм весом впереди. Ну, специально сварен, четверки вес. А он все-таки без бамперов. Ну, красавчик, заехал, сфоткался и уехал. Вот так и надо. Я уже что-то подозревал, кто победит. Хотя до конца ничего не известно. Может, у них через полчаса там колеса отпадут. Ну, поняли? Да. То есть оно ж в этом и суть. Мех почти не замочил. И мех не замочил. Вообще, красавчик. Игорь, Нивы рулят! И ушел. Ну, за ним идти в такой обуви, конечно, не оно. Да, не, все, я тут утонул. Ну, колея все громаднейшая. Что-то Нивы в этом году рулят, короче. Так заскакивают, так выскакивают. Ныряй, ныряй, да? И у каждого экипажа есть. Поддержите, пожалуйста, аплодисментами Андрюшеньку.
Не надо было. А кто за бродом? Три, два, один, пошел. И поймал как раз я. Приехал в прямом смысле слова. Но это не участник, это как и я, просто приехали покататься. Единственный плюс, что у них лебедки не... Давай цепляй сразу, потому что пиздец. Давай, давай, давай. Да, она глубоко нырнула мордой, я думаю, там двигатель заливает. Там, наверное, двигатель заливает потихонечку, потому что посмотри ее наклончик. Ну, не заливать, он залит, но строить начал. То он газу поднавалил, да? А ну дай. Мне крышу. Неве обычно, в обычной Неве зацепиться-то не за что, потому что... Ну, понял? То есть там же нет рамок. Такой. Можно вырвать. Я не раз видел это в цирке, как вырывается бампер, понял? А что, давайте вручную потянем, ну. Давай, берем, ребят, давай. Гонка. Жека, давай. Давай. Все, натянем. Все, тянем. На перекосос все-таки. Андрюш, давай, дай чуть-чуть назад. Жека, ты на чем приехал? На чем приехал? Ну реально, ну тебя выдержи. Я же говорю, люди не могут ходить, а машины едут. А машины едут. Давай, Паша, подходи. Потому что без нас точно. Беспонтовая херня. Что-то не шевелится. Попал, чувак. Решил поплавать. О, шевелится. Давай, пятьдесят, ребят. Он вытекает с дверей, ну, видишь, водичка. Может, намочил просто оно в воде. У меня было, что передумал. Да, все-таки Нива не водоплавающая, оказывается. То есть намокает сцепление и все.
Опа, вышел. Вот и... Тут зарывается 3G Cruiser. Андрюх! Андрюх! Не газуй, сейчас сцепление, высох! Он меня дёрнет, смотри! Всё! Кому ты уже вытянул? Нет. Перецепляться, наверное, надо за вот этот за короткий. Оп, хорош, стой, стой, стой! Давай пятьяным, ребят! Вытекает с двери, ну видишь, водичка. Пятяным. Может намочил просто. Ну да. У меня было, что передолом. О, да, все-таки Нива не водоплавающая, оказывается. Намокает все. Андрей, не крути! Опа, Андрюх! Не газуй, сейчас сцепление, высох! Андрей, нет сцепления, возьми колеса! Он не отдёрнет, Андрей! Не, я на сухом вот это выезжал. Передон надо вот это. Дайте ему, пусть он даст! Он его вытянет сейчас! Бампера Поехал, Андрей! Все! Кому ты уже вытянул? И нет. Сейчас, Андрюха, чуть правее бери, понял? Слышишь, нема, блядь, сцепления, это оно намокло, да? Ну да. Сейчас появится. ну уже купился. Ну а что дальше? А в смысле, что дальше? Вытягивать дальше. Или что? Можно своим ходом поехать. Колеса вон надо ставить! Ну а что дальше? Стой! В фарах водичка. Давай, Паш, тяну. Шевелится пока что. Шеволится. Сейчас чувствую, 3G Cruiser будет колеса подходить. прямо поставь! Какие прям? Нормально, нормально. Да почти прямо, да, нормально. Вот так, вот. Чего дай? Не ту сторону, не ту сторону. Вот так. Еще. Вот так, все. Право руля, право! Так, да, еще дай.
Отойдите от тропы. Андрей, колеса прямо поставь. Вот так. Еще дай. Не в ту сторону, не в ту сторону. Вот так. Право руля, право! Да, еще дай. Еще дай, еще право руля. Вот, тут, наоборот. Лебедкой дай, лебедкой подтяни. Андрюх, на тормоз нажми. Ответь, у вас какое-то. Не отпусти ребенка. Засыпай его, засыпай. Ответь назад, еще отпусти. Что, Андрюха, у тебя не заводится, да? Назад чуть отъедь. Не знаешь, что оставить. Состояние. Народ, давай лебедкой. Лебедкой давай. Зачем ты взять? Лево руля, лево. Ладно, плохо. Подожди, сейчас же это Лебедкой дай, лебедкой подтяни. Но эта машина уже переворачивалась, поэтому ей не страшно. Ну вот эта булькающая вода в фарах, так интересно. Когда он их включит, может и лампочки полопать. Андрюх, на тормоз нажми. Андрей! Все, ты стоишь. Отъедь назад. Влево руля, Андрюха, влево, влево! Ну все, можно сказать, вышло. Теперь его толкнуть надо, толпой, чтобы он завелся, и все будет хорошо. Я уже в фотоаппарате поменял батарейки, хорошо мне на батарейке. Ну тоже колеса неплохие, Сильверано. Да, супер, у него колеса злющие, да, капец. Ну все-таки ты видишь, грязюка с радиогера. В какую сторону будет ехать? А, назад. Будет тянуть на ранивую, я так чувствую, вот это. Все, блядь. 2 раза
Ставте пам'ять. Все, чувак. Ну, сейчас упрется, понял? Ты куда дергать? Лучше объехать, чем вот это задом. Все, он решил отдохнуть. Уже не выкарабкался. Да я думаю, легла. Размесили, ты сам понимаешь. Единственный плюс, что она не заглохшая, что она еще может чуть-чуть крутиться. Не шевелится даже. Да, тоже привязан. Передок кто не гребет. Ну хотя бы колеса вывернуть, в эту сторону. А колеса не надо выворачивать. А, встряла. Гидрочас нема там усилителя. Ну видно, что не во сторону шевелится, понял? В сторону уходит. А что передок не работает? Передка нема. Давай, ты Викручу, викручу. Давай, викручу. Битый не битого везет, это называется. Понял? Нерабочая машина тянет плавно. рабочую. Не рви пониженную, включи потихоньку. О! Должен выехать там. Завели сталкача с полметра, как я и говорил. Теперь ему где-то под горку надо остановиться. Ну, его, да. Еще и выехал комфортно, крутая машина была. Он там чуть выпустил. Вот этот звук у него трындец, да? Да, ну А я думала, Дима, не, Диме хорошо. Можно выбухнуть. Он как сказал, что вроде бы у него момента не хватает. Он постоянно гордит и У кого? Да так, не очень. У меня же тоже резина, поэтому я не участвую. 1020 было б лишних, резину купил бы, наверное. Хорошую. Шнорхель. А не было. Тоже такой же, как мой, 3-литровый, 6-цилиндровый V-образный поджарик. В том году первое место занял. Посмотрим в этом году, что будет. Ну, бамперок-то какой был, такой и есть. Бампер. Только дописали задний. Нормально. Да.